Спасибо. Здравствуйте всем. Сегодня я в очередной раз поднимаю вопрос о Чуйском детском интернате для детей-сирот. Мои прежние обращения, что именно из этого интерната, я напоминаю, чуть не продали 2 сестер американским усыновителям. И только благодаря настойчивости бывшего директора Центра для детей-беспризорников Петрушевского удалось остановить эту схему продажи, за что он и поплатился. На него завели уголовное дело, Центр реабилитации отобрали, детей раскидали по различным интернатам. Зато эти девочки сегодня благополучно живут в семье и остались на родине. Также были кадры, когда дети зимой мылись под колонкой вот этого же интерната. Ряд других нарушений. Все мои обращения к ГКНБ и прокуратуру были такие ответы, что следствие ведется, все под контролем и такое бла-бла. Но вот снова поступают жалобы на директора Чуйского интерната для детей-сирот Джунусову Канбибю Узимбаевну. Женщине уже за 70. Столько было на нее жалоб, как я сказала, мои личные обращения. Но она по-прежнему не понесла никакой ответственности. Все проверки из Минобразования заканчиваются благополучно. После одного из конфликтов, когда сотрудники не собираются замалчивать все беспорядки, что творятся в интернате, было публичное обращение Сармановой Бактыгуль, обращение к президенту. Значит, она отвечает за свои слова? В обращении говорится о преступлениях, таких как изнасилование выпускницы Анастасии Нестеренко неким Джунусовым Бекджаном, племянником директора. Преступление было скрыто. Директор за молчание оплатила тете пострадавшей $2000. Также в свое время выпускник интерната Станислав Чумаков, инвалид 2-й группы, был продан в рабство в Казахстан. Но спустя 10 лет он вернулся, поднял шум. Но директор и это дело развела. Связи – это сын работающего в аппарате правительства Айткулов Нурлан или в аппарате президента. Нужно найти, кто этот сын, который так хорошо, я извиняюсь за сленг, крышует свою маму. Также писали по всем фактам к омбудсмену. Как только начинается шум, интернат готов к проверкам. И покровители не только Минобразования, но и сын работающего в аппарате правительства. Сколько можно продолжаться владычество этого директора интерната? Ну а что, нет совсем других, более профессиональных, адекватных, молодых специалистов по работе с детьми? И на мой запрос правительства по поводу социализации, реабилитации детей-беспризорников мне пришел ответ, что есть программа для детей. Даже было положение принято о том, чтобы на 3 года давать детям-сиротам жилье. Но Министерство финансов денег не выделяет. Все это только на бумаге. Также ответ от заместителя министра Салтанбековой, что уже 56 детей-сирот получили земли. Я хочу обратиться к правительству. Подайте, пожалуйста, мне список 56 этих земельных участков. Я лично проверю, как дети-сироты там строятся и на какие средства. Спасибо.